Ані Раїсо, мене наштовхнула на одну думку, що може нам дійсно і молодь не треба кричати, вже міліція з народом, бо коли голови, по голові получаєш палеці, це не так. А я пропоную, щоб ми з Запоріжжя запустили, так би мовити, таку ініціативу. Якщо ми біля міліції, ми кричали наступно: виконуй присягу, служи народу. Виконуй присягу, служи народу! Виконуй присягу, служи народу, виконуй присягу! Слово надается активистам Майдану, депутатам Владиславу Укуценко. Будь ласка. Слава Украине! Здравствуйте, дорогие запорожцы! Да. Ну что, сценарий власти не сработал. У них было мнение, что после воскресенья мы все с вами спрячемся и Майдан исчезнет. Мы видим, что многотысячный Майдан снова собрался, а поэтому все, что они задумали, у них не выйдет. Все их провокации провалились. Ничего у них не получилось. Они обвиняют сегодня актив Майдана, что мы хотели захватить здание облгосадминистрации. Так вот, вы не дадите мне соврать, когда мы пришли, здание уже было захвачено. Оно было захвачено так называемыми тетушками. Но у нас еще, я расскажу, возникнет вопрос, кто это под этими масками. Они выглядывали из окон, так. они бросали камни в людей, они обзывали, оскорбляли и провоцировали мирный митинг. Так в чем виноваты люди, которые пошли освобождать здание громады от этих так называемых тетушек? Героям слава! Они этого не испугались, и они освобождали. Я хочу, чтобы вы все, у кого есть компьютер, пришли домой и внимательно посмотрели на тетушку в белой маске, который прыгал на балкон. Вы видели, у него слева пистолет. Так у меня вопрос, с кем милиция? С народом или милиция и есть тетушки? Это серьезный вопрос. И у нас сегодня есть факты и доказательства. Говорить о том, что часть милиционеров одевает эти маски и руководит подразделениями этих тетушек. Вот кто прячется под этой маской. Поэтому действительно надо говорить о присяге, которую каждый, кто одел мундир, должен выполнять. А не выполняет, срываем с него погоны и, и пожалуйста, домой комиссовать его. Пускай смотрит телевизор и пытается создавать какие-то там дружины народные. Вы слышали, что они вчера призывали в областном совете создавать какую-то Народную гвардию, чтобы освобождать Украину. От кого? От, собствен... от собственного народа. Они хотят освобождать Украину от собственного народа. Гальбаем. Это позор. К микрофону выходят депутаты регионалы, к микрофону выходят депутаты коммунисты. Батьищина Рудик Владимиру Ивановичу, нашему главе фракции, слова не давали. И одна и та же, знаете, там у них идет, я извиняюсь, скажу, бодяга. Обзывай, они даже запутались, как надо назвать оппозицию. Они вначале говорили на нас чернушки в ответ на тетушки, а потом забыли и стали говорить чернявки. То есть у них там уже настолько потеряно все, что они даже не понимают. То есть мы все с вами чернявки, уважаемые запорожцы. Чернявки. Позоры. И вот я, как один из представителей э, переговорщиков с губернатором Пеклушенко, последние переговоры у нас третьи были. Был Владимир Иванович Рудик, глава фракции подкивщины, депутат был советом МНЫХ. Э, я и Вячеслав Колесников. Мы зашли уже в конце... А, и подлобника Виталий, которого нет сегодня с нами, к сожалению, но он с нами духом, я уверен. Так вот, мы зашли к губернатору Пекушенко, и у нас были требования прекратить применять силу против людей. Прекратить провоцировать, поймать вот этого гражданина в белой Совершенно. маске, вывести его и сказать, кто это. Потому что, извините, они сегодня нам в камеры говорят, мы не имеем права называть фамилию того, кого задержали. А зачем вы назвали фамилию Артюшенко? Да. Зачем вы назвали фамилию Подлобникова? Да. Скажите нам этого преступника фамилию, пусть люди знают, кто это. Так вот. Нас попросил губернатор. Я не приму силу при двух условиях. Первое, вы разблокируете проспект депутатам обращения. Второе, вы больше не будете штурмовать. Через 10 минут мы вышли на улицу и попросили людей проспект разблокировать. Дальше ни одного штурма не было. Но цена слова губернатора и цена слова генерала. Людей избили палками, людей покидали ВВС. Люди раненые пришли в больницы. Вот цена их слова. Были ли штурмы потом, скажите? Нет. Не было. Это был мирный митинг. А дальше они говорят, мы никого не задержали, все на свободе. Домашний арест это не свобода. Какая свобода, что человек с браслетом сидит дома и не имеет права выйти? И вот дальше цена их договоренности. У меня, как у депутата, повестка, меня вызывают как подозреваемого. Они взяли активистов, которые не были депутатами, теперь переходят на нас, на Батькивщину и на всех остальных. Но мы, запорожцы, не сдадимся. Мы призываем вас всех стоять за правду, стоять до конца, быть патриотами, любить свой город и любить свое право. И мы победим. Они не держат свое слово. Грош цена их слову. А за нами с вами Правда, и за нами с вами победа. Слава Украине! Ра слава!